Под одеялом. Прятки — славная игра. Я от Лизы убежала, не найдет меня сестра. Спрячусь я под одеялом. Соня, я тебя найду, — Лиза громко обещала. В доме ты или в саду? Я лежу под одеялом. Маму Лиза позвала, мол, я Соню потеряла. Мама в комнату вошла, я молчу под одеялом. Повернуться я боюсь, шевельнусь, и все пропало. Проиграю, попадусь. Сжалась я под одеялом, не дышать стараюсь я. Даже хитрецам бывалым не найти сейчас меня под большущим одеялом. Там внутри чудесный дом, я о нем давно мечтала. С кухней, комнатой, крыльцом, вот что есть под одеялом. За окошком городок, площадь с небольшим вокзалом, слышен поезда гудок, мир другой под одеялом. Исчезают поезда за высоким перевалом. Я еще вернусь сюда, в мир мечты под одеялом. А сейчас вставать пора, я отлично погуляла. Все, закончилась игра, нужно сбросить одеяло.